продаже в магазине Чижик появился светильный камин декоративный с эффектом пламени. Обращаю ваше внимание, что данный светильник представлен не во всех магазинах сети. Работает он от 3 пальчиковых батареек, они в комплект не входят, а также еще работает от USB кабеля, который входит в комплект. В комплекте также есть инструкция по использованию. Размеры данного светильника: длина 28 см, высота 20 и глубина 12 см. Можно еще скачать, звук треска дров в камине будет прям супер атмосферно. Думаю, что после включения будет еще лучше. Вот так он выглядит не включенный, тоже неплохо смотрится. Показываем USB кабель, который входит в комплект. Снизу есть место для батареек и также кнопка включения. Цена его 1000 рублей.